Как оценивать? Я просто подумала, что я была, ну, наверное, лет 10, но, правда, я была в Ялте, но там было тогда просто вот так. Mm -hmm. это, а сейчас я не знаю, как это считается, нормально, ненормально, судя по тому, что лет, десяток лет куда не стать, но ну, опять же Ялта. Mm -hmm. вот. У меня дочь mm -hmm. здесь, я mm -hmm. к сестре приехала, сейчас поеду, а дочь здесь снимает номер, ей очень нравится, не ну, 400 они платят в сутки с человека. 400 рублей? Да. Мало. Я, я не знаю, не знаю. может что то и где-то дороже, но она 400 и устраивает и все там, и туалет, и ванна, и ванна-душ, и газ. Сам я из Самара. В этом году грустный, и тоскливо. Народу мало. На переправе мало, здесь мало, обычно отдыхающих много. Ну, здесь пляже много людей. Нет, обычно к воде не пройдешь. А, а по плохо. ценам да, плохо. Чего? стало дорого. И, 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 в общем, получается так, что сейчас, на, на сегодняшний день, уровень э, сервиса не соответствует тем ценам, которые, в общем есть. Угу просто я уже привык сюда ездить, а так бы я, конечно, поехал был. или в Турцию, или в Таиланд. Потому что раньше мы как с рублями приезжали и на гривны, и, в общем-то, ассортимент магазинов был хороший. В общем-то, сейчас мы понимаем так, что, скорее всего, это связано с санкциями. Потому что раньше выбрали гораздо больше фруктов, было мясо, все. В магазинах и, в Хозе остальные все были переполнены. А сейчас даже в Ашан заходишь. Вот у нас Ашан, ловится, здесь заквозь полупустой. Несколько лет улучшить сервис, чтобы, в общем-то, сервис соответствовал тем потребностям, которые есть у туристов. то, то что ожидают. Потому что многие из тех, кому я рекомендовал в прошлом году, им не очень понравилось. Кто со мной был в этом году, ну, я им как-то обеспечивал все. Им понравилось, mm -hmm. интереснее стало. Подмосковье. Прасса. Или 600 люксов. Довольны. Ну, да, очень.